Сколько будет стоить ремонт в 2025 году? Сказать точно мы не можем, но догадываемся. Я предполагаю, что ремонт будет стоить от где-то 150-180 тысяч рублей под ключ за квадратный метр, но это, скажем так, только начало. В сегменте бизнес плюс. Что будет включено в эту стоимость? Скорее всего, кондиционирование, частично паркет, возможно, натяжные потолки, не гипсокартонные. Где-то, например, мебель в как раз сегменте среднем и, может быть, даже мебель чуть ниже сегмента, даже, возможно, какие-нибудь прикроватные тумбочки Озон. Вы должны понимать, что эта сумма – это не предел. Держитесь!